утро. Доброе утро. Comedy Club смотрю ночной. Ой, ночной, новогодний. Чай, нарезка, хлебушек и Валберис. Макарошечки с тушенкой. Домашняя тушеночка. Мясо больше, чем макарон. Жена шарит, что я мясо люблю. Красиво, красиво. Сейчас мы соку нальем. Держи. Себе, конечно, покупал. О, орлы пробежали нам. Беляш один остался. На. Ох, блядь, я лету съеду, я не сел. Ну ты козел, конечно. Да, у нас метет. Метель вьюга. Братцы, ну вы проебали свою вспышку. Было вот. Беляш один был. Больше нет ничего. Контейнеры все пустые. Метет, короче, сегодня опять. Вчера снег шел, сегодня идет. Метет. Я представляю, что будет на дорогах. Какая жопа нахуй. Метет. На видео, конечно, не так метет. Живой пиздец. Ездят, чистят. У меня, кстати, тут, смотрите, уже намело как. О, блядь. Это не он случайно выбросил? Вот тут уже сугробы, блядь. Как это ебать рядом и близко нахуй? Даже себе представить не можете. Аж не дышишь нахуй. Ну вон там дядька вроде взрослый, с опытом, наверное. Но все равно, блядь, доверяй, но проверяй. Намело, короче, нормально. Машину буксовать начали. Ой-ой-ой, бля, коллега вообще складывает. Волю золотую, чтобы не ебнул, главное. Там буксуют. У нас, слушайте, ну нормально уже насыпало.
нас кучка. Вон там два кучка, три кучка, четыре кучка. За эту кучку еще кучка. Вот здесь кучка. Грибут. Короче, это, жрать хочу, бля, жрать нехуй, все съел уже. Двое суток стою, бля. Бублики начал грызть. Илюха едет. Илюха выехал с дома. Илюха ночью приедет. Наверное, утром приедет, погода плохая. Поэтому, Илюха, я заебался за тебя тут лежать. Приезжай, ты будешь лежать. А на самом деле, все это, ребят, печально. Походу, надо соскакивать с этой работы, потому что это нихуя не работа. Вот так вот стоять. Сейчас домой поеду, буду думать, что делать. Сейчас люк сядет. Раз уже здесь стою, уж двое суток. Я двое суток стою тут. Представляете, просто двое суток. Поэтому уже ради принципа надо достоять, загрузиться. Коллега приходил. Бутылку с водой ему отдал. Написал в группу, говорит, есть у кого водичка, и никто не отвечает. Просто даже никто не отвечает, блин. Я написал, приходи, Вольву дам. У меня была 5-литровая воды в чайник. Я наливал, я ему отдал воду. Я себе налил бутылку попить. Пол бутылки ему отдал. Вот так вот бывает, ребят. Братички приехали. Заебись домой. Я тут. Илюх проехал. Меняемся. Шмотками обмениваемся. Бля, представляете, вчера метель была, мело нахуй. А сейчас плюс капает. Просто плюс, бля. Охренеть. Вот это погода, бля. Машина все начала таять, капать. О, бля, на головчик. Илюха уже шмотки свои закидывает. Ты, Илюх, читал, да, что писали? А? Где? Я говорю, ты, это мусор, давай, выкину. Я говорю, читал, что писали? Где? Че, говорит, Илюха, говорит, не работает. Все, говорит, уволил. А, че, говорит, за шторки все? Че со шторкой, Илюх, не знаешь? Она чистая. Я не знаю, что там будет. Че, че? Ну там что-то всем приснилось, ебать, они как поперлись. Мусор. В багажник. А? Багажник. Багажник? Ну а что ты его, блядь, с собой было? Да, где-нибудь остановлюсь, да выкину. А вот тогда на переднем поле кинь перед. Тычка, тебе зарядка не нужен? Не. Ну там же есть зарядка. Скажи что-нибудь умное. Пола. Я просто похлопаю. Че душа умная? Все, короче, мы поменялись. Я домой, Илюха работает. Пожелайте ему счастья, любви, здоровья. Удачи в бою. Я поеду сейчас на полике. До отсечки ему давать. Ра-та-та-та-та-та. Туда-сюда. Туда-сюда. Все, братичка, связь. Иди отдыхай. Этому... А что он заморгало? Потому что дверь открыта. Не заглохнет? А ты ручник снял. Отпишусь. Работаем, братья. Зря-то мне я доверил. Вторая.
Нифига себе, тут снега намело. Хорошо, хоть почистили. Бля, всю ночь вот мело-мело под утро. Бац, и тепло пришло. На улице плюс 2. Илюха говорит, на трассе скользко. Ужасно скользко. Но ничего страшного. Так, время у нас сколько? Он в 5 приехал, время 6. Ну, до дома мне тут часочек, наверное, ехать полтора. Часов 7 буду дома. Приеду сейчас жене, сюрприз вот это сделаю, что муж приехал рано утром. Меня, наверное, не видно, но ладно. Все, я свое отбоялся нахуй, отплакался, отработался домой. Хуя, братишки, куда ты поехал? Надолго тут, походу-то. Припарковался, наверное, специально, чтобы не работать нахуй. Шеф, я застрял и в спалку. Бля, на улице, конечно, весело, смотрите. Нихуя себе. Лед. Бля, братишки. Братишки, вот это Илья Александрович. Пожалуйста, вот это потихонечку, дорогой. На фуре очень максимально нужно опасненько. Сейчас, ой-ой-ой, надо быть очень ювелирным, аккуратным. Ебать, лед. Нихера себе, трасса М2. Съезд на трассу, смотрите, как замело. Никто ничего не чистил. Вот вам и дорожники. Пузом едешь, черебишь. Вот чисто колесами машины разбили. Слышите, да, как пузом черебишь? Почему со вчерашнего дня по сегодняшний никто ничего не чистит? А потому что это никому не нужно. Само растает. Сегодня же плюс должен быть. Зачем солярку тратить? Вот он, выезд на М2. Ебать. Не застрять бы на федералке. Вы прикиньте. Буксуем. Во. Выехал. Трасса закрыта на Москву. Там сотрудники стоят. Закрыли. Прям так тачку поставили, перегородили. Стулы, бля, пробка. Охренеть. Со стороны Тулы все стоят, коллеги. Туда, бля, конца и края не видать. Ну да, бля, нормально, братищики стоят. Потому что, бля, трасса ужасная. Вот вам, пожалуйста, двойка, блядь. Смотрите, говна сколько. А у нас в Калуге тоже нигде ничего не чищено. Нихера у нас тут навалило, завалило. Ебать, во дворах, конечно, я просто представляю, какое сейчас очко будет. Ага, во дворах никто не чистил. На дороге-то никто не чистит. Кто тут-то будет чистить? Чисто вот тачками пробиваются. Слушайте, мне нравится такая зима. В том случае, если ты дома не работаешь. На Вольве в такую зиму, конечно, не айс. Но ничего, я поработал. Илюха, надеюсь, справится. Просто пузом едешь, черебишь. Это суворобы, блядь. Привет, красотка моя.
Хуя ее завалило. О, жена мой куда-то свалил. Просто не могу даже заехать, никуда не могу. Ебать, вот это снега. Надо идти за лопатой, чистить где-нибудь место себе. Во, место есть в сугробе, нахуй. Дал нахуй. Во! Я дома нахуй. Я пойду за лопатой почищу место, блядь.